Федька. А, вот он. Федя. Ну ты и свинья. И сколько ты думаешь гулять, Федя? А? Домой собираешься возвращаться, Федя? Вон Санек нашел тут на соседней базе Федьку. Поймаем же все равно, Федень. Нашелся наш блудный сын, вот ночь. Слушай, ну он нагулялся, матерый вепрь, весь хромой, косой. Феденька, пойдем, молодец, 3 дня, блин, гулял. Вот видите, ходил, гулял по деревне, жив ваш Федька, не съели его. Вот он, ведем домой, стараемся, по крайней мере, вернуть блудного сына. Пойдем, Феденька, пойдем. Я и ключи не взял от ивочного загона. Обгоняю его. Поворачиваю его оттуда. Федь, пойдем, Федь.
Его сейчас поворачивать надо вдоль собак вот так вот и туда загонять. Там сетки нету, как ворота сделаны. Я понял, его вот так надо сейчас по траве гнать, чтобы не по дороге шел, чтобы меньше собак. Так вот наоборот, вот тут надо, тут меньше собак. С той стороны еще больше собак будет. Не, я говорю, вот. Вот так, ага. Вот на стол, прям гнать на стол. Иди, иди, вот гони. Саня, ты прям укротитель кабанов. КамАЗ приходит, выгружаться, он отойдет, постоит, покопается с зерном. КамАЗ уезжает, он назад нужен. Федь, а пойдем домой. Мы, ну сколько можно гулять? Все переживают уже, обвиняют нас, что мы съели тебя. Ты видишь, самостоятельно не можешь выжить, Феденька. Нельзя, Норд, тихо. Сейчас вот видишь, прогал есть сетки. Бегали. Он на нее не обращал внимания. Да те для него не собаки. Вот сюда надо, Саня. Вот и Федька вернулся. Смотрите, пришел наш малыш Федька. Попей водички. Вот он, блудный сын наш Федор. Пришел домой. Кинь там тыква, посмотри, он тыкву любит. И кукурузу, и тыкву, все кидай, прям в охапку бери. И через забор прям перекидывай. Ну и свинья ты. Там за тебя такой кипиш подняли, что тебя уже съели, блин. За тебя подписчики, знаешь, как топили, блин? Нагулялся. А че невесту-то не привел с собой, а? Свинота.